Брошенное семя не взойдет, если его птицы поклевали. Знать бы хищных птиц наперечет, с нами обитающих и дальних. Стали агитаторов жидовских, столько лет твердили, Бога нет. И страна без семени издохла, превратилась в безразмерный склеп. Зернышки, упавшие при дороге, и сегодня склевывают птицы. Дьявол поактивничал, угробил, в зависти на сеятеля злится. Каменистым полем не хвались, если всходы дружно зеленеют. При жаре корням за влагой вниз не пробраться, камень, не земелька. При посеве что-то в сорняки упадет, и то, считай, погибло. Все, что сказано к себе, прикинь, душу слышащую это не постигло. Если слушаешь евангельскую весть, напрягись, молясь, вникая с верой. Не позволь врагу то слово съесть, постарайся в ревности быть первым. Пусть апостольский язык наш слух распашет, борозды к пророкам проведет. И к апостолам, а это много дальше, слову Божию не мысли поперек. Влагу вовремя Создателя дождит, колос 30-крат приумножая. Без труда старичный плод не жди, в перспективе там без урожая. Сеятелем каждый быть обязан, столько же заброшенной земли. Истинный служитель не боится грязи, быть кормильцем сам Господь велит. 31 декабря 2007 года.